В Покровске я живу около пяти лет. Мы переехали сюда с Донецком в связи с началом бо боевых действий. Когда мы переехали с города Миллионника, когда мы могли себе позволить ходить на разные интересные мероприятия, было все доступно и в медицине, и в образовании, и в культуре. То когда мы приехали сюда, здесь был информационный голод. То есть для ребенка что-то интересного даже не то, что интересно, а в принципе какого-то занятия ну, не было. Была школа и кружки, то есть это из-за студии там рисование какого-то для мальчика, бокс, карате, то есть ну, это максимум для девочек танцы. То есть чего-то другого в принципе не было. И мой ребенок увлекался лего, ему нравилось лего. Ну и как-то так вот закрутилась, и начала участвовать в грантах, написала грант, выиграла два проекта по грантам. С помощью этих грантов мы сделали робототехнику, сделали 3D принтер. Ну вот, с этого, в принципе, все и началось. Общественная работа – это дети, в основном целевая аудитория дети, возраст 8-14 лет. Вот мы проводим интересные мастер-классы, которые современные, которых в городе нет, которых сложно привести в связи с тем, что, допустим, дорогое оборудование или что-то невозможно достать в связи с тем, что нет специалистов, которые могут это рассказать. Детям интересно, когда смотришь на них, они приходят, да, и начинают с этим работать. У них блестят глаза и понимают то, что они начинают это говорить, и как они это говорят. И то, что видишь, что действительно дети очень умные, очень интересные. Они гораздо умнее многих взрослых, они такие интересные вещи говорят. В рамках этого фестиваля я принимаю второй раз участие в фестивале. Мы проводили одни из первых мастер-классы по сборке 3D-принтера. Мы его сами собирали с детьми, потом разрабатывали модели, печатали модели. Потом у нас были с роботами занятия, затем у нас были с граффити занятия. Интересный английский очень разговорный такой современный живой, ну не такой как в школах, не хочу обидеть учителей, но это было интересно. Ну вот такие вот интересные современные занятия, которые к сожалению обычное образование сейчас ну упускает какие-то моменты, не дает детям.